Здравствуйте, дорогие слушатели! Рада приветствовать вас на канале «Лунные сказки». Сегодня вас ждут новые волшебные истории, которые подарят вам отдых и укутают теплом и уютом. Спасибо вам за то, что слушаете и делитесь впечатлениями. Это вдохновляет меня создавать для вас новые сказочные выпуски. Если хотите поддержать мой канал, поставьте лайк и оставьте комментарий. Так я вижу, что вам нравится то, что я делаю. Вы также можете выразить свою поддержку через функцию «Спасибо» под видео или стать спонсором. Такая помощь позволяет мне развивать канал. А теперь расслабьтесь, устройтесь поудобнее и приготовьтесь к новому волшебному путешествию. Сказка начинается прямо сейчас. Сказка «Умный Ашик». В давние времена жил на свете мальчик по имени Ашик. Родители его умерли, и пришлось ему у богатого бая пасти овечью отару. Летом и зимой жил он в горах и лишь изредка наведывался в свой родной поселок Аил. Однажды, возвращаясь домой, Ашик увидел на дороге лягушку. У нее была сломана лапка. Пожалел он лягушку, поднял ее и взял с собой. Дома перевязал ей лапку. Потом в углу овечьего загона выкопал яму, налил туда воды и пустил в нее лягушку. Много дней ухаживал за ней, пока она не поправилась. Узнал бай, что Ашик возится с лягушкой, рассердился, больно стегнул его плеткой и стал кричать: «Я тебя кормлю, а ты отвечаешь мне неблагодарностью. Настоящий человек никогда не опоганит себя прикосновением к такой твари. Сейчас же выброси ее». Взял мальчик лягушку, отнес к озеру и стал прощаться с ней. «Ты спас меня», — сказала ему лягушка, — «и я должна тебя отблагодарить. Возьми этот камушек. Он волшебный. Когда тебе будет трудно и потребуется помощь, ударим о землю и скажи: «Камушек, камушек, помоги мне», и он исполнит любое твое желание. С этими словами лягушка протянула Ашику маленький зеленый камушек, подпрыгнула раз, другой и скрылась. Взял мальчик камушек, сунул в карман и отправился домой. Не прошел он и половины пути, как его нагнал летящий во весь опор всадник. Он крикнул что-то мальчику, но что именно, тот не расслышал. Подходя к Аилу, Ашик заметил необычное волнение. Люди куда-то спешили, кричали, а женщины громко плакали. Перед домом бая собрались самые уважаемые, длиннобородые и седобородые старики, аксакалы. Перед ними стоял тот самый всадник, которого Ашик встретил на дороге, и громко заговорил: «Недоброе задумал Карахан». Все знали соседнего хана. Был он зол и завистлив, жаден и безжалостен,
В его собственном ханстве люди дрожали при одном упоминании его имени, а маленьких детей пугали. Вот придет Карахан. «Чего же он хочет?» — спрашивали у вестника длиннобородые и седобородые аксакалы. Задумал Карахан покорить всех людей, живущих в горах и долинах, а их богатство присвоить себе. Чтобы задобрить Карахана, все аилы отправили к нему гонцов с дорогими подарками. Но он согласился принять лишь тех, кто явится к нему не на коне, не на верблюде, не пешком, не по дороге и не по полю. Никто из гонцов не вернулся назад, и теперь очередь за вами. Снова все зашумели, но так ни о чем и не договорились. Тогда вперед вышел Ашик и сказал: «Пошлите меня гонцом». Длиннобородые и седобородые аксакалы сначала рассердились на мальчика, потом долго смеялись над ним. Но один аксакал с самой длинной белой бородой сказал: «Ты слышал, мальчик, что требует Карахан?» «Слышал, аксакал», — почтительно ответил Ашик. «Я сяду не на коня, не на верблюда, а на козла, на котором никто не ездит, и отправлюсь не по дороге и не по полю, а по обочине». Понравилась всем хитрость мальчика. Дали ему самого старого козла, а в подарок хану самого высокого верблюда. И отправился он в путь. Когда Карахан увидел мальчика верхом на козле, то злость охватила его. «О, негодный мальчишка! Как смел ты показаться мне на глаза!» — закричал он. Все вокруг замерли от его голоса. А Ашик спокойно сказал: «Повелитель, я исполнил твое желание. Прибыл к тебе не на коне, не на верблюде и не пешком, а на козле, на котором никто не ездит. Не по дороге, не по полю, а по обочине». Тогда Карахан закричал еще громче: «О, негодный мальчишка! Неужели в вашем аиле не нашлось гонца из самых больших людей?» «Повелитель, если ты хочешь говорить с самым большим, то поговори с этим верблюдом. Он у нас самый большой». Совсем рассвирепел Карахан. «О, негодный мальчишка! Неужели в вашем аиле не нашлось более почтенного человека?» «Повелитель», — снова сказал Ашик, «если ты хочешь говорить со старейшим, то поговори с этим бородатым козлом. Он у нас самый старый». Тогда Карахан насмешливо сказал: «Если ты такой смелый и находчивый, то я отпущу тебя и не трону твоего аила. Но до того, как взойдет луна, ты должен представить мне выкуп: 100 черных иноходцев, 100 бегунов-верблюдов, 100 живых соболей, 100 парчевых халатов и белую юрту в 100 стен с полным убранством. А пока... Эй, стража! Бросьте его в подземную тюрьму, Зиндан. И если не будет выкупа, то на рассвете отрубите ему голову, а его непокорный аил
уничтожьте». Бросили мальчика в самый глубокий колодец-тюрьму и стражников приставили, ханских джигитов с длинными острыми копьями. Выбраться оттуда было невозможно. Долго сидел там Ашик, окоченел весь и только хотел пожаловаться на горькую свою судьбу, как вдруг вспомнил про камушек, который подарила ему лягушка. Достал он его из кармана, подержал в руках, потом ударил об землю и сказал: «Камушек, камушек, помоги мне, представь злому Карахану выкуп: 100 черных иноходцев, 100 бегунов-верблюдов, 100 живых соболей, 100 парчевых халатов и белую юрту в 100 стен с полным убранством». Только произнес Ашик эти слова, рассыпался камушек на мелкие кусочки. И в тот же миг на том самом месте, где был камушек, появилась девушка, красавица необыкновенная. Коса длинная, щеки румяные, а зубы, как жемчужинки, блестят. Не волнуйся, добрый мальчик, получит Карахан выкуп. Только берегись его гнева. Вот тебе гребень, иголка и зеркальце. Они помогут, когда тебя настигнет беда. Произнесла красавица эти слова, взмахнула косой своей длинной, ласково улыбнулась, так что блеснули зубы ее жемчужные, и исчезла. Не успела взойти луна, как слуги донесли Карахану, что к дворцу движется необычный караван. 100 черных иноходцев, 100 бегунов-верблюдов, 100 живых соболей, 100 джигитов несут 100 парчевых халатов, а рядом с высоким ханским дворцом выросла белая юрта в 100 стен с полным убранством. Обрадовался Карахан такому богатству, однако вида не подал. Теперь надо было освобождать из тюрьмы мальчика, а этого Карахан не любил делать. Кто попадал в его зинданы, живым оттуда не выходил. Нарушать своего слова хану тоже не хотелось, и приказал он привести к себе мальчика. «Я отпущу тебя», — сказал хан, «но при том условии, что ты останешься служить у меня. Я назначу тебя визирем». «Нет, Карахан, я не стану служить тебе и пособничать твоим черным делам», — смело ответил Ашик. «Отпусти меня и не нападай на мой аил, если ты верен своему ханскому слову». Еще никто не осмеливался говорить так с ханом. Глаза его налились кровью. «Хорошо», — сказал он злобно, — «я сдержу свое ханское слово. Можешь уходить». Едва Ашик вышел из дворца, Карахан сделал знак своим прислужникам. «Скачите немедленно за мальчишкой следом и проткните негодного острыми копьями». Бросились слуги выполнять ханский приказ. Вскоре Ашик услышал топот, будто мчался целый табун. Оглянулся мальчик и увидел ханских прислужников
с острыми копьями наперевес. Понял Ашик, что это Карахан послал за ним погоню. Вот-вот настигнет его беда. Достал тогда Ашик из кармана гребень, что подарила ему необыкновенная красавица, и бросил его под ноги всадникам. Тотчас на этом месте вырос густой непроходимый лес. Остановились всадники, не могут проехать, а мальчик остался по другую сторону леса. Потоптались ханские прислужники на месте и решили возвращаться назад. Вернулись к хану и повалились перед ним на колени. «Повелитель, пощади нас! Мы не догнали негодного мальчишку. Непроходимый лес встал на нашем пути». Не пожалел Карахан своих прислужников, велел казнить всех. Позвал он верных стражников и приказал: «Скачите следом и догоните негодного мальчишку, а догоните, проткните острыми копьями». Бросились слуги выполнять ханский приказ. Вскоре Ашик услышал топот, будто мчалось сразу несколько табунов. Оглянулся мальчик и увидел ханских стражников с острыми копьями наперевес. Вот-вот настигнет его новая беда. Тогда Ашик вынул иголку, что подарила ему необыкновенная красавица, и бросил ее под ноги всадникам. И сразу на том месте выросла гора выше облаков. Остановились всадники перед высокой горой, а мальчик остался по другую сторону. Не достать его теперь. Потоптались стражники на месте и поскакали назад. Вернулись к хану и повалились ему в ноги. «Повелитель, не вели казнить нас. Мы не догнали негодного мальчишку. Высокая гора встала на нашем пути». Не пожалел Карахан и стражников, велел всех казнить. Гнев его был так страшен, и так велико было его желание расправиться с мальчиком, что он решил сам отправиться за ним. «Оседлайте моего крылатого коня Тулпара», — приказал Карахан. Подвели к нему прекрасного коня, вскочил он в седло и помчался быстрее ветра. Но вот на пути его вырос непроходимый лес. Натянул Карахан поводья, взмыл Тулпар высоко-высоко и перелетел лес. Мчится Карахан дальше, и выросла на его пути высокая гора. Снова натянул Карахан поводья, взмыл Тулпар высоко-высоко и перелетел гору. Мчится Карахан дальше, уже почти настигает мальчика. В этот момент бросил Ашик под ноги Карахану зеркальце, которое подарила необыкновенная красавица, и сразу же образовалось глубокое и широкое озеро. Задумал Карахан перелететь на Тулпаре озеро, натянул изо всех сил поводья. Снова взмыл Тулпар высоко, да не долетел до другого берега.
упал прямо в озеро. Вышибло Карахана из седла. Барахтается он, удержаться на воде не может, потому что не умеет плавать, и ко дну идет. Так и утонул. А Тулпар выплыл на другой берег. Вскочил на него Ашик и мигом домчался до своего аила. С почетом встретили мальчика жители аила, а за то, что он сумел победить ненавистного Карахана, стали называть Ашика Аксакалом. С тех пор киргизы называют самым почетным именем Аксакал не только стариков с белыми бородами, но и людей помоложе, тех, кто своими добрыми делами, храбростью и умом заслужил уважение людей. Сказка «Ум возвышает человека». Когда-то в давние времена жил-был богатый хан. Имел он надежного визиря, который давал ему умные советы. Но ни хан, ни визирь долгое время не имели детей. Наконец, жена хана родила сына, а жена визиря – дочь. Пришло время, родители обвенчали юношу и девушку. Сын хана Минетбек не отличался умом, а дочь визиря Акылджан выросла умной, доброй и спокойной девушкой. Однажды ханский сын охотился у озера, но его ловчая птица не погналась за уткой, а полетела к горам и опустилась на одинокую юрту. Минетбек помчался следом за птицей. Добравшись до юрты, он крикнул: «Эй, кто живет здесь?» «Я живу», — отозвался чей-то голос. «Достань мою птицу». «Если ты такой важный, что можешь приказывать, то нечего было тебе жениться на дочери визиря. Сыну хана подобает жениться на ханской дочери. Вот за тем горным хребтом в городе Узюр живет красавица, ханская дочь, по имени Джанат. Если ты действительно силен, попробуй женись на ней». Вернулся Минетбек домой, призвал к себе жену и сказал: «Я с тобой жить не буду. Я должен был жениться не на дочери визиря, а на дочери хана. Так и сделаю». Вскоре Минетбек отправился на поиски красавицы Джанат. Ехал он много дней и ночей, пересекал долины, взбирался на горы, спускался в ущелье. Он голодал, похудел, да и конь его совсем отощал. Ровно через 90 дней достиг он города, где жила красавица Джанат. На воротах ханского дворца Минетбек прочел: «Кто сумеет в течение одной ночи трижды вызвать на разговор красавицу Джанат, за того она выйдет замуж, а кто не сумеет, будет казнен». Стража дворца взяла коня Минетбека, его самого хорошо накормили, дали ему отдохнуть
а вечером ввели к Джанат. Минитбек приветствовал красавицу и начал рассказывать о себе с того дня, когда родился, и закончил тем, как он прибыл к ней. Так он проболтал до утра, а Джанат все молчала. Наступил рассвет. Жаворонки запели, и тут раздался колокол ханского дворца. Прибывший вчера джигит не мог заставить Джанат заговорить. Теперь он будет казнен, оповещал глашатай. До следующего дня Минитбека бросили в подземелье. У Джанат служила одна добрая женщина. Она пожалела молодого джигита, вывела его тайком из подземелья и привела к себе домой. В течение 2 недель кормила, потом поручила ему пасти овец. Пришлось ханскому сыну сделаться пастухом. Долго ждала Акылджан какой-нибудь вести от Минитбека. Потом попросила разрешения у своего отца отправиться на поиски. Запрятала она косы под тибетей, переоделась в мужскую одежду, оседлала коня и отправилась в дорогу. Ехала она много дней и, наконец, прибыла в город Узюр. Ханская стража взяла у нее коня, ее хорошо накормили, дали отдохнуть, а вечером ввели красавице Джанат. Акылджан почтительно приветствовала ханскую дочь, села напротив нее и заговорила. «Красавица Джанат, выслушайте меня и дайте справедливый ответ. За этим я и приехал к вам. Послушайте, как-то отправились в путь резчик по дереву, ювелир, портной и грамотей. Долго ехали они и остановились на отдых в лесу. Зная, что в лесу бродят звери, они решили по очереди сторожить коней. Первая очередь досталась самому младшему из них, резчику. Чтобы скоротать время, взял он чурбак и вырезал фигурку красивой девушки. После него дежурил портной. Он увидел фигурку и подумал: этот резчик похваляется своим умением. Покажу-ка и я, на что способен. Шил портной нарядную одежду и надел на фигурку. Пришло время дежурить ювелиру. Он увидел, что сделали его товарищи, и, считая себя мастером не хуже их, вычеканил золотые украшения: браслет, кольцо, ожерелье, серьги, и надел на девушку. Не забыл он даже сделать пуговицы к ее одежде. Настала очередь грамотея. Увидел он неживую красавицу и решил показать свое искусство. С помощью известного ему заклинания оживил девушку. Наутро все 4 поспорили. Каждый доказывал, что красавица принадлежит именно ему. Наконец они устали спорить и обратились к аксакалам. Мудрые аксакалы в один голос заявили: «Она принадлежит резчику,
который вырезал фигурку. А что скажете на это вы, Джанат? Джанат не выдержала. Несправедливое решение возмутило ее, и она воскликнула: «Нет, она принадлежит Грамотею, который дал ей жизнь». И тотчас раздался долгий удар колокола. Звук его разнесся по всему городу. Это означало, что Джанат заговорила. А Акылджан уже рассказывала вторую историю. В давние времена жил человек, у которого было 3 сына. Все 3 влюбились в одну красавицу. Трудно было сказать, кто из них более достоин ее любви. Поразмыслив, отец юношей дал каждому по 1000 золотых и сказал: «Пусть каждый из вас купит какую-нибудь вещь. Чья вещь окажется самой красивой и полезной, тому достанется девушка». Приехали 3 брата в большой город. Старший брат купил ковер, на котором можно было пролететь за 1 день столько, сколько пробегал Тулпар за 40 дней. Второй купил зеркало, которое показывало все, что происходит на земле. А младший купил яблоко. Оно могло уберечь от болезней и спасти от смерти. Возвращаясь домой, они рассказывали друг другу о своих покупках. «Ну-ка, брат, посмотрим в твое зеркало, что происходит в нашем аиле», — сказал старший. Посмотрели они в зеркало и увидели: любимая ими красавица умирает. Сели братья на ковер и быстро пролетели огромное расстояние. Девушка действительно умирала. Самый младший дал ей откусить от своего яблока. Съела она кусочек, открыла глаза и сказала: «Ох, как крепко я спала!» 3 брата заспорили, кому обязана девушка своим спасением. Каждый настаивал на своем праве. Им пришли на помощь аксакалы. В один голос они заявили: на девушке должен жениться хозяин зеркала. Благодаря ему вы узнали, что она умирает. Тут снова возмутилась молчаливая Джанат и в волнении произнесла: «Девушка должна достаться тому, кто помог ей выздороветь, чей подарок она приняла, потому что часть яблока уже съедена, а ковер и зеркало остались целыми». Раздался второй удар колокола, оповещая, что Джанат заговорила 2 раз. Теперь люди в городе только и говорили о неизвестном отважном юноше, сумевшей дважды добиться ответа у недоступной Джанат. А Акылджан приступила к новому рассказу. Вор, силач и прославленный бегун, встретившись в пути, в одном аиле узнали, что там насильно выдают замуж молоденькую девушку за старика. Слезы девушки так разжалобили спутников, что они решили избавить ее от такого горя. Но как это сделать? «Я войду в юрту и украду ее», — сказал вор. Сначала он украл девичью одежду,
переоделся, проник в юрту невесты и тайком вывел ее. Бегун схватил девушку на руки и помчался с ней, как вихрь. За ним бросились в погоню, но силач останавливал преследователей и сбрасывал с коней. Так он никого и не пропустил. 3 спутника возвратились домой и начали между собой спорить. Каждый считал, что девушка принадлежит именно ему. Они обратились к мудрым старикам, и старики решили: девушка принадлежит вору, который вывел ее из-под стражи. Что скажете на это вы, Джанат? Джанат опять не выдержала и торопливо ответила: нет, она принадлежит бегуну. Он нес ее на руках, отдал ей свою силу. Раздался 3-й удар колокола. Он оповестил, что джигит заставил заговорить красавицу Джанат в 3-й раз. Город пришел в волнение. Ведь каждый знал, что было написано на воротах ханского дворца. Теперь Джанат должна была выйти замуж за этого джигита. Акылджан еще не выдала себя и сказала красавице: «Прежде чем обвенчаться с тобой, я должен объехать твою землю, посмотреть на твой народ, побывать в твоих городах». Джанат согласилась. Акылджан села на коня и поехала на поиски своего мужа. Долго она искала его. Наконец встретила Минитбека, который пас овец. Теперь он не был похож на ханского сына. Волосы его сильно отросли, одет он был в рваную одежду и очень исхудал. Акылджан сразу узнала его, но не назвала себя. Она отдала ему свою мужскую одежду и забрала его лохмотья. «Ты теперь совсем похож на меня. Джанат выйдет за тебя замуж», — сказала Акылджан. После этого она вернулась к себе домой, так и не узнанная Минитбеком. Женился он на красавице Джанат, и с подарками они поехали к его родителям. Собралось множество гостей на большой праздник Той. Пришла и Акылджан. Увидел ее Минитбек и закричал: «Не допускайте ее ко мне, пусть идет прочь». Акылджан подошла к хану. «Мой хан, у меня к вам большая просьба. Разрешите задать Минитбеку 2 вопроса?» Хан согласился, и Акылджан спросила: «Каким образом ты смог заставить заговорить красавицу Джанат 3 раза? Кто дал тебе одежду, когда ты пас овец?» Сын хана, не смутившись, ответил: «Я сам заставил ее заговорить. Никогда не пас овец и ни у кого не брал одежду». Тогда Акылджан в гневе сказала: «Дурному человеку добрая слава не идет. Вот эти лохмотья чьи?» Она вытащила из курджуна весь пастуший наряд Минитбека. Потом рассказала, как заставила заговорить Джанат, как нашла Минитбека и переодела его в свой наряд.
«Я этого не знала», — заявила Джанат. «Если так, не буду его женой. Сейчас же уеду назад». Вызвала она своих джигитов, приказала оседлать лошадей и ускакала с ними. Понял Минитбек, какая умная жена его Акылджан, и стал просить у нее прощения. А хан поблагодарил умницу Акылджан и назначил ее первым визирем ханства. С тех пор в народе говорят: ум возвышает человека. Легенда об Иссык-Куле. Давно, так давно, что люди и забыли, когда это было, существовал древний город. Над ним, на вершине крутой горы, стоял замок. Глубокие пропасти и мрачные ущелья окружали его со всех сторон. Принадлежал замок могущественному хану. Славился хан богатством, но еще больше жестокостью. Не проходило дня, чтобы кто-нибудь из его подданных не сделался жертвой жестокосердечного хана, не был брошен в подземелье. Несмотря на старость, хан был и сластолюбив. Однажды до него дошел слух, что в бедной семье одного кочевника есть девушка несказанной красоты. Хан решил овладеть красавицей. Девушка жила в маленьком аиле, приютившемся у подножья гор, на берегу ручья. Много славных джигитов пытались завоевать сердце красавицы, но она ни на кого не обращала внимания и на предложение о женитьбе знатных, самых смелых джигитов отвечала, что любит другого. Кого любила девушка, никто не мог узнать, да и сама она не знала. Помнила она только, что в одно раннее утро, когда солнце озарило светом вершины гор, явился пред ней на белом коне красавец-джигит, схватил ее и вместе с нею взвился высоко-высоко. Помнила, как с быстротой вихря мчались они вдвоем в недосягаемой вышине. Потом остановились на горной вершине, покрытой вечным снегом. Как он крепко обнимал ее, а расставаясь, снял с руки кольцо и, надев ей на палец, сказал: «Я скоро вернусь. Кольцо никогда не снимай, и пока оно у тебя, никакое несчастье тебя не коснется». С тех пор прошло много дней, но красавец Джигит все не возвращался. Когда посланники хана явились к ней с богатыми дарами и предложением выйти за него замуж, она с негодованием отвергла подарки и воскликнула: «Я люблю другого, и ничьей женой, кроме своего возлюбленного, не буду». Сказав это, девушка незаметно ушла в горы в надежде снова встретить дивного всадника и найти у него защиту. Но тщетно она звала любимого, лишь эхо вторило ее зову.
И тут только девушка заметила, что перстень исчез с ее руки. Она заплакала и решила возвратиться домой. Не успела она дойти до дома, как ее окружили вооруженные всадники, схватили и умчали в мрачное ущелье. Когда ее освободили и сняли повязку с глаз, она увидела себя среди сказочного великолепия и поняла, что находится во власти хана в его проклятом замке, откуда убежать невозможно. Девушка решила, что лучше умереть, чем стать женой хана. Ее красота и молодость поразили старого хана. Он окружил пленницу неслыханной роскошью, но никакие дары не могли поколебать ее упорство. «Я люблю другого, и твоей никогда не буду», был ее постоянный ответ. Наконец, жестокость снова проснулась в хане, и он решил силой взять то, чего бесплодно добивался подарками. Он снова пришел к девушке, обещал за любовь все, даже свободу. «Я люблю другого», был прежний ответ. Как разъяренный зверь бросился хан на девушку, но она быстро оказалась у открытого окна. «Нет, хан, я не буду твоей». И с громким проклятием девушка бросилась вниз. В тот же миг дрогнули неприступные стены, рухнули гранитные своды, провалился мрачный замок старого хана, и из всех ущелий хлынула вода. Уже скрылись под водой развалины ханского замка, а вода все прибывала и прибывала, пока не затопила большую долину. На месте зловещего ханского замка среди голых и темных утесов заиграло голубое, как небо, чистое, как хрусталь, и горячее, как девичье сердце, горное озеро, которое люди назвали Иссык-Куль. Под серебристою поверхностью озера в тихие летние вечера, когда солнце садится в горах, до сих пор видны остатки сказочного замка.